Здравствуйте, друзья! Сегодня возьмем банку этилового спирта, огромный бутыль и будем поджигать. Итак, я подготовил этиловый спирт и огромный стеклянный бутыль. Первое, что мы делаем, зажигаем благовонию. What? It's magic. Ее дымом наполняем бутыль. Заодно понаблюдаем, как он прикольно распространяется внутри. Моей руки почти не видно. Переворачиваем его и наливаем спирта. Теперь прокручиваем, чтобы спирт равномерно распределился на стенках. И поджигаем. Воу, неожиданно. И в замедлении. Как видите, дым из бутыля мгновенно исчез. Кто знает, почему так происходит, напишите в комментах. И вот мне это так понравилось, что я решил поэкспериментировать дальше. Налил намного больше спирта и понеслась. Вау! Выглядит просто шикарно. И в замедлении. А что будет со свечами? Давление сначала затушило свечи, а потом огонь их снова разжег. Добавляем еще больше спирта и поджигаем. Вот это мощь! И заметили этот эффект? Если знаете, напишите в комментариях, почему так происходит. Вот такие эксперименты сегодня у меня получились. Понравилось видео? Ставьте лайки, пишите комментарии со своими предложениями и не забывайте подписываться. До скорого, друзья!